Спасибо. Да, Просто. Еще. вы робы безрб да. сами, державы же треба... Эмоционально, позитивно, вообще неожиданно, класс. Спасибо огромное болельщикам это. Мы ехали сюда уставшие, но сейчас усталости нет, сейчас одни эмоции, поздравления, позитив, спасибо огромное. Это наша цель, мы тебя Реванш! Цель реванш! И Токио 2020, Китай жди, Япония ждите, это будет феерично. А ты не меньше, мы не будем В следующем году... Как вам сказать, не передать то волнение, и, как, и гордость, и радость. Ну, все вместе, такое очень сложное чувство. И то, что он вообще туда попал. Вообще мы радовались, переживали, чтобы он просто туда попал. Но когда он еще и, и Тамара Владимировна так мечтала, что хотя бы был. Но когда он взял серебро... Мы в 4 часа ночи смотрели его по телевизору. И все Запорожье друг друга поздравляло. Вот ну, все, кто мы знали. Так что это было очень волнительно и очень приятно. Вот красавица. Можно ли быть?